Всем доброго, чудесного утречка. Сегодня у меня день рождения, 25 апреля. Вчера погода была ужасная, холодная, но сегодня тоже ветер прохладный, но светит солнышко. Время 9:30. Я за поздравлениями забыла, что у меня детки не кормлены. Покормлю свинок, и мы собираемся всей семьей и поедем в Клинцы. Сегодня у братика моего день рождения, 40 лет. С утра наплакалась, проснулась, подушка мокрая от слез. Дети и муж идут меня поздравлять, а я лежу, реву тихонько в кровати. Ладно, не будем. В общем, сейчас мы поедем в магазин. По магазинам смотреть, кто что. Звонила мне тетя моя, поздравляла меня. Все-таки я решила, я уже так сама думала, поговорила с ней, и думаю, что стенку выбрасывать свою продавать я не буду. Шкафы эти со стеклами вдоль стены по всей комнате. Это слишком много стекол, не дай бог дети ударят, разобьют, да и будет пачкать постоянно. И вообще просыпаешься, напротив тебя зеркало, огромная вся стена в зеркале. Как-то я неуютно себя буду чувствовать. Поэтому новую стенку нет смысла покупать. Моя стенка хорошая. Пушок следом ходит. Моя стенка хорошая, поэтому... Продолжу так. Моя стенка хорошая, поэтому если я ничего подходящего не выберу, я свою стенку перемою и поставлю свою стенку. Потому что новую стенку покупать смысла нет. Мне там говорят, купи стенку горку, а мне горка не нужна. Мне надо вещи эти сложить. Я бы купила горку небольшую. Тогда мне некуда будет сложить все мои эти вещи. Так что мне либо шкафы на всю стену с зеркалами закрытые. Можно без зеркал только что. В общем, я не знаю. А смысл тогда тратить деньги? Это очень дорого под заказ эти шкафы. Скорее всего, я, наверное, поставлю свою стенку обратно на место, да и все. Ладно, все, пойдемте покормим хрюшек и поедем по магазинам. Дочь, как тебе? А? А как тебе кресло? Так себе. А мне нравится. 22 тысячи стоит кресло. 22-23. Вон, глянь, какие там кресла красивые. О! Садись. Классно. Забираем. На территории есть двухэтажный такой большой. О, кресло-качалка. Кресло-качалка. Подожди, я еще не рассмотрела то, что мне надо. Подожди. Классный. Мне вот этот понравился, 57 тысяч. Но слишком светлый. Какая интересная мебель. Диван, кровать. 78 тысяч. Классно. Такой диван 83 тысячи. Ой. Куплю себе обязательно. Ой, классно. 22 тысячи.
О, в прихожку. Такой бы шкаф. 35 тысяч. Ой, красота. А, это не шкаф, это полностью, наверное. А, шкаф, да. Шкаф 34. И это 34, и это тумбочка. Красиво очень. Очень красиво. Шторы красивые. А кровать с тумбочками. Но у меня нет своей спальни. Даже боюсь цены узнать. Шкаф 57 тысяч. Зеркало 11. Стол 25. Тумбочка 11 300. А кровать... Мама, ты хочешь вот это вот? Даже не знаю. А вот она, кровать. Цена. Не понял. А, 44-45 тысяч кровать. Отойди, дочь. Кровать 45 тысяч. Царская. Я бы здесь улегла бы заснула. Повтори, что ты сейчас сказала? Я бы здесь улеглась. Ой, говорит, я бы здесь улеглась. И спала бы одна. С зайками своими. Как барыня, да, дочь? Да. Более-менее, смотри. Вот я покажу. Ну, Вот для Ну, этого коридор, допустим. Вот смотри, вот хотя бы. Две подушки убираешь, вот, допустим. Так. Вот раздвигаешь, получается кровать. Это например. я хочу пересесть. красота. Мама, если бы у нее миллион денег было, она бы этот магазин уже давным-давно раскупила. Весь. Да, мам? Не, наверное, ничего я в зал. Эти не буду покупать стенку, а поставлю свою, да и все. Все дорого. Моя стенка хорошая. Подремонтируем, где там что завесы. 20 тысяч кровать. Диванчик веселенький, да? Ну, это в детскую комнату только его. 30 тысяч. А, подожди. Ой, да тут заблудишься. Тут столько мебели, что глаза разбегаются. Ну вот, это уже более места больше. Красный. В каком плане? Нет кривых. Опять же, вот они все полустенки такие идут. Я ничего сюда не положу. Можно было бы, конечно, но... 48 тысяч. Опять с подушками. Красный диван. И что я под красный диван? Не, Жень. Красный диван нет. Ну, мам, ты же любишь Вот, допустим, красный. это самое. $69 70 тысяч. Два кресла, диванчик небольшой. А в зал все вот такие полустенки идут, и все. Мне этого мало, поэтому да. Наверное, оставлю шкаф 21 тысяча. Красивое все, но у меня вещи некуда ложить. Такой в зал не поставишь шкаф. Это уже прихожки тут пошли. Ой, диванов сколько. Такой в зал. Ну как ты в зал его подставишь, ты поставишь такой диван, этот шкаф. Ну вот, к примеру, если два таких. Один почти 40 тысяч, 80 тысяч. Два вот таких поставить. Смотри, тут нету этих, а ну тут маленькие полки, да? 41 тысяча. Получается на 40. Много всего. Красоты. А я нашла в сторону детской. Спать
25 тысяч. Что ты нашла? Детская постельная. Вот дома постельная. Детская постельная. Вот здесь есть детская постельная. Вот тут вот. Классная. Ну а дальше уже Кровать двухэтажная, большая, широкая, да? Вот она хорошая. вот этот вот нам надо, да, мам? Сколько она? Ой, 20 тысяч всего лишь. А, это без матрасов. 20 и плюс матрасы по 8, по 7. Еще 14. 34. Это, конечно, широкие, хорошие. Матрасы хорошие, ага. Плотные такие, хорошие вот эти вот кровати. Магазин большой. Ничего не обвалится, иди давай быстро. Ой, уже трусиха, ой, трусиха. А где она обвалится? Ань, 100 людей ходило, не обвалилось. Ой, какие кухни красавицы. Глянь, Даш. Ой. Ой, ой. Какая кухня. Какая кухня. Стол только 23 тысячи. Где? Стоит. Где? Ну вон. Плита. А, то цвета. Здравствуйте, мы вас не видим. Кино не люблю сниматься. А, так вы спрятались? Не, я за рабочим местом. Фасад. Класснючая. Ульяновская фирма хорошая. Вообще класс. Любой фасады делают, покрытие по размеру, все по проекту изготовления делается. Красиво. Уголок хороший, 20 тысяч. Ну, только черный. А вот он белый. Такой запачкается быстро. Красота. О, стол классный. 23 тысячи, табуретки по 3 тысячи. А? Кухня красивая, вон стоит. Где, посмотри, вот это нет? Какая? Вот это? Да, вот стоечка, допустим, это. Ну да, тоже Вот красивая. это тоже, да, тоже вот, вот низ, вот низ вверх. Глянь, стол большой, да? Глянь, какие шкафы, раз сюда, Красиво, конечно, да. сюда, вверх такой. Любую можно заказать. Красивая Да, кухня. размер. Вот стойка красивая. Ну да, барная стойка, табуретки под барную стойку. Вот они, стульчики. Что-то вот может быть. Ну да. Баба. Ого, какие стулья. Я даже Тут. здесь не смотрю. Только ты меня смотришь, папа, Вот поднимет. это красивая кухня тоже. Пойдем. А красная уже приелась. Пойдемте. 360. Мне эти нравятся, маленькую прихожку. Ты имеешь в Вот виду эти тоже хорошие. комнаты, да? Да. Не, вот эти даже, наверное, красивее. И в общем плане выйти, это самое. Вот она цветненько составлять, она под... много будет отрезов, понимаешь? Вот цветы хоть там, да везде Их надо составлять. стыковать. Они, видишь, стыкуют. Вижу, конечно, вижу. Много будет обрезов. Либо эти, либо эти. Там 3 двери. На прихожку. И что теперь? Хоть 5 дверей, какая разница? Клеить надо. Ну, слушай, надо что-то определять. Ой, зацепила. Обои посыпались. Это темные. Так красивая.
Там можно поклеить тут в первую прихожку. В коридор, в смысле. Сколько они? 1350. Темноватые, ну там светло. Окно, там окна. Ладно, снимать некогда. Надо что-то выбирать. Глаза разбегаются. А? Вот такие. Светленькое. Все на зал, я даже не знаю, что. О, ванна какая класснючая. 41 500. Вах, вах, вах. Это маленькая. Цена 44. 41. Вон классная ванна. О, только сюда не залезешь. Тут ступеньки нужны под эту ванну. И цены не вижу. Ванна 16 500, а это отдельно идет вот эта штука. 32 тысячи. Вот такая угловая. 18. 44. Хорошая. Вот это вот, ага, за 44. Тут он вытаскивается душ и все. Сколько кнопок. И ага, подлокотник. Это классная ванна. И вставать ручка. 44 тысячи такая ванна. Класснючая. Что? О чем он? Сам отражатель, мы в бачке не вытаскиваем. И лейку. Берем этот унитаз. Ты же понимаешь, что сразу горячая вода не пойдет. А надо ждать. Берем вот этот унитаз и как к нему ванне. берем такая специальная леечка. Сейчас покажу, чтобы можно было сразу помыться. Ждать надо. Эту дали? Вот такую, да. К унитазу крепится. Потом просто одна Сразу система, помыться так, можно. смотри. А, Там каком, ну и лейку берем такую. Я понял. Да. В каком унитаз плане? 12 Ты, допустим, 600 отрегулировала, лейка вот, допустим, 5. дома. Ага. Ну, температуру воды. Хотели купить вот такие вот на фонарике. Нет в наличии. Красота. Вот такие мне понравились, но они мне подходят. Мне под голубое. Там небо у меня будет на потолке, поэтому не подходят они. А посмотрите, мне еще вот эти есть. Зашли мы перекусить. Обои выбрали только маленькую прихожку. Что мы купили? Унитаз и обои в маленькую прихожку. Сейчас, наверное, посмотрим диван. Еще обои в один магазин заедем. Не знаю, машину надо будет сегодня, наверное, вот, арендовать какую-то, чтобы все это довести. Линолеум. Ну, посмотрим. Этого мы только купили 3 рулона обоев в прихожку маленькую, потом люстру. И что еще? И фонарики. Все, больше ничего. И унитаз купили. Даша взяла себе картошку по-деревенски, ребрышко, оливье. Анечка взяла макароны, бургер. Папа взял картошку, пюре в теле оливье. А я себе взяла винегрет и курицу. Ну, я сейчас шкурку оборву, косточку выкину, а это мясо съем. И компотик взяла. Все, всем приятного аппетита. Кушай, кушай, волосы за уши убери. Аня ела макароны, посмотрела в папину тарелку, ей показалось, что у папы в тарелке вкуснее. Забрала у папы картошку и котлеты. И опять посматривает на макароны. Доедает котлеты с картошкой, посматривает на макароны. Ешь, я еще возьму, ешь. Почему сначала идет сало? Что захочешь? Кушай.
Может, можете еще что-то взять? Можно потом ты еще мне возьмешь подливу с этой картошкой. Картошки с подливой? Не съешь. Есть вилкой. Не надо руками, бери, грызи, не надо вилкой. Даша, руки бери, грызи. На ложечки. И оливье папа свой отдал Ане. Жень, ты вообще голодный остался. Все? Пойдем. Выходи. Майку заправь. Мы поехали, катайся. В общем, купили мы в этом магазине обои на зал и на большую, на эту прихожку, на коридор. Сделайте тише, пожалуйста, телевизор. Девчонки сидят, засыпали их тут унитаз. Она на коленках лохматая, господи. Поедем теперь, наверное, диван заберем. Не в зал, в диван потом мы купим, будем приезжать, диван в зал и тюли и шторы. Сейчас, наверное, прихожку диван заберем, линолеум посмотрим. Ой, так это нам 3, да? Надо куска линолеума, получается. И карнизы, да? Сразу заберем, возьмем карнизы. Карнизы мне тут понравились больше. Ну, можно сюда И заехать. дешевле тут. Ну, значит, сюда заедем за карнизами. Там, значит, линолеум берем и диваны. Тут когда-то тоже были двери, но сейчас... Просто карнизы. Тут их не положишь. Да зачем нам сюда, если мы положим машину, если диван... Так машину мы там загрузим, и она поедет. Она Чего она поедет? Мы скажем, остановитесь. Попросим, чтобы остановился тут. Чего, загрузим и скажем, остановитесь, нам для с карниза там значит, взять. машину найти. Ты думаешь, они там тут? Ну, не знаю, можно было и Игорьку позвонить, может. Да ну. Вот как надо здесь есть. Да, и оттуда еще вот так. выскочит. Во. Надо поступать оттуда. Ладно, поехали. Время уже хорошо, что я поросятам побольше сегодня налила. 2:30. О, сколько мы. Еще домой не едем, как бы к 5-6 приехать. Двери мы уличные будем заказывать, а нам надо межкомнатные. А дверей тут полным-полно. 5400, ну недорогая. 5400. В общем, дверей тут полно. Красивых. Такое количество дверей, и нельзя двери выбрать. Дверь 70-ку с коробкой. Ничего нету больше, да? Потому что нету ничего, а что это? А что делать? А где мы будем брать такую дверь? Диван с материалом тут. Ну, который на складе. Линолеума вроде и много, и все темные цвета. Пришли, ой, рука болит, за линолеумом, а тут рядом отдел и тоже диваны. Но тут дороже диваны, мебель, чем там. Хотя там, где мы прихожку выбрали, похожий диван, там он стоит 20 тысяч, но он побольше, а это 28, поменьше. Мы в зал не можем определиться с диваном. Сложно выбрать, конечно. Не потому, что мы привередли, а потому, что у нас тут диван был, ну, примерно вот так, да, раскладывался. Раскладываешься, когда ложишься, вот эти вот проемы, они очень мешают. А так почти все диваны вот такого вот, ну, то есть раскладываются так же. Вот, там я диван видела белый. Сейчас я посмотрю фото. Точно такой же, только в белом стиле. Сколько он стоит? Тут цена 57. Сейчас я посмотрю, сколько он там стоил. Ну, вот нам надо вот такой вот, чтобы он
Это выдвигается, а вот это опускается. Вот так, чтобы он раскладывался. Ну, этот вообще никакой. Маленький, темненький. Ладно. Вот он. О, кровать какая красавица. Ну, все. То же самое раскладываются. Веселенький какой диванчик. 37 тысяч. Опять же. Разложишь. Или как он раскладывается? А, это полка. Ну, нет, наверное, он, наверное, не раскладывается. Он вообще не раскладывается. Хо-хо-хо-хо. 25. Да, 1000 на 5 тут диваны дороже. Вот он. Вот такой бы я взяла. 60 тысяч. 60 500. 61 тысяча. С креслами красивый. Охо-хо-хо-хо-хо-хо. И там же такой стоял, такую цену не помню. Да, тут дороже. 53 там тоже такой же. Ой, какой. 65 400. Только он не раскладывается, наверное. Раскладывается. Но опять же раскладывается так, как и у нас раскладывался. Этот сломался. Вся эта система ниппель быстро сломалась. Это не наш диван, да, это же не наш диван. Мы же еще, наша доставка машины еще не подъехала. Подожди, уже забыла. Диван, линолеум. Вот оно, наверное. Унитаз здесь у нас в машине. Может быть, да. Доставка 3000. Ну, мы такой же самый диван, чуть расцветкой другой взяли. Так, такой же диван, линолеум, карнизы. А потом приедем, возьмем Интересно, диван в какой зал диван? и шторы, тюли. А, и дверь. А, дверь мы не выбрали тут. Межкомнатную. Наверное, подвезем. А вон доставка. Они едут быстро, машина за машиной. 3000. На бензин 700 рублей потратить. А так 3000. Тут у нас фонарики. Потом я купила кран. То у меня на кухне... А, он запакован, наверное. Такой страшный кран. Я купила себе красненький кран. Потом на унитаз купила вот такую штучку. В туалет сходил. Извините за такие подробности. Вытерся и поотмылся, чтобы чистенькой быть. Я давно хотела, а все никак не... Ну, дорого, 5000 эта штучка отдельная. Она крепится к унитазу и подводится вода горячая и холодная. Удобно очень. Сразу помылся и чистенький. Я давно себе хотела такое. Ну, все никак. Получается, унитаз 13 тысяч и это 5. Ань, смотри, какие 10. Теперь надо подвести, может, завтра. Удобно очень. Это старый. Хотя много еще могла бы сказать, если бы меня смотрели только женщины. А когда мужчины смотрят нас, так неудобно говорить. Они там хорошо лежат, Аня. Бывают такие дни, что подмываться надо, извините, мыться каждые полчаса, час. Чтобы не лазить в ванну, вот эта штучка очень удобна. 1000 пишется. Чтобы А здесь, видишь, содержать 10 свое рублей. тело Отдай посмотреть. в Ну, гигиене. скажи, что это 10 рублей. Это 10 рублей, да. Видишь? Нет, Для гигиены эта штучка, в общем, необходима. Я довольна, что я ее купила. Я сначала, вон она нарисована, как крепится к унитазу. Я сначала выбрала, потом посмотрела цена 5000, думаю, нет, 5000-то дорого. А потом вернулась, давайте, 5000 это 3 раза сходить в магазин. Вот так. Мама, смотри, может наш. Ой, Анте сегодня постричь надо. Да, это за нашим диваном пошли. Наш диван на складе. Этот мужик нам повезет. Не, наверное, не к нам.
А он знает вообще, где мы живем? Скажем. Нам еще надо остановиться в другом магазине, карнизы купить, чтобы он подождал. Так, да, это, по-моему, наш диван несут. Не, это не диван, наверное. Это еще что-то. Где вообще ты видишь? Вот, под... Все, едем мы домой. Доставка только завтра. Так они привезут сами, получается? Ну, конечно. Все, всем пока-пока. Мы домой.